Всех еще раз приветствую, уважаемые друзья. Улица Мельникати, 129. Быстренько пройдемся. Здесь у нас все подрезано, вырезано. Угол у нас под шпатель подрезан, углы ровные. Вот так вот все аккуратненько выглядит. По желанию заказчика также уперли шкаф за саму направляющую. И здесь у нас также однотонные обои, как были в зале на первом видео. Далее переходим в коридор.